В официальном сервисном центре Deutsche Mechanica идет ремонт посудомоечной машины Siemens. В данной посудомоечной машине Siemens высвечивался код ошибки. Евгений, вы не помните, какой тут код ошибки высвечивался? E9. E9. Данный код ошибки сигнализировал нам о том, что нет нагрева. Посудомоечную машину вскрыли, продиагностировали. В ходе диагностики выявилось, что есть неисправность циркуляционного насоса. Циркуляционный насос находится вот за этой платой, силовая плата. За этой силовой платой там находится циркуляционный насос. Данная посудомоечная машина является машиной посудомоечной циолитного типа. Вот здесь вот мы можем видеть вот эта система циолита. Она помогает более качественно сушить посуду. Но если ее сравнить, например, с нециолитными, то она больше накомпонована, разборка ее гораздо сложнее. Ну, в принципе, в официальном сервисном центре Deutsche Mechanica с этим никаких проблем нет. Ее разобрали, циркуляционный насос заменили. И сейчас посудомоечная машина Siemens проходит сервисный тест. Вот это здесь мы можем наблюдать, это включен сервисный тест посудомоечной машины Siemens. Модель данной посудомоечной машины SN66V094EU. Данная посудомоечная машина Siemens является полноразмерной. Вот она уже чувствуется тепло, она нагрела. Полноразмерная, встраиваемая. Сейчас идут какие-то финальные настройки, финальное тестирование. Если финальный тест посудомоечная машина пройдет успешно, значит, посудомоечную машину отвезут ее владельцу. На все работы и запчасти официальный сервисный центр Deutsche Mechanica предоставит гарантию. Если у вас есть необходимость в диагностике, ремонте, обслуживании посудомоечных машин, стиральных машин, всей бытовой техники, кухонных плит, духовок, вытяжек, Bosch, Siemens, официальный сервисный центр Deutsche Mechanica поможет вам в этих работах.